Добрый день! Меня зовут Пискунова Елена Владиславовна. Я заведующая гинекологическим отделением Центра косметологии и пластической хирургии имени Сергея Владимировича Нудельмана. Сегодня мы с вами поговорим о реконструктивно-пластической хирургии, а конкретно гинекологии, и о такой часто встречаемой проблеме, как опущение мышц тазового дна, выпадение тазовых органов, проблемы недержания мочи. Это проблема, с которыми пациентки очень часто обращаются к нам на прием, поскольку мы являемся специализированным центром, который собирает на себя пул таких пациенток. Как подойти к решению этой проблемы? Это большой вопрос, потому что не существует какого-то единственного правильного решения, какой методики операции доктор должен выбрать или предпочесть в каком-то определенном конкретном случае. Все зависит от того, с какой проблемой, с какой степенью выпадения, с какой формой выпадения или опущения обратилась пациентка, от того, насколько она выполнила свои репродуктивные задачи, планирует или нет беременность в последующем, сколькими методами владеет доктор, который собирается коррегировать вот эту патологию, и насколько доктор правильно сможет совместить несколько факторов: физику явления, то есть если он подшивает, подвязывает, коррегирует какой-то дефект, как изменится внутрибрюшное давление, куда будет давить вектор, где может образоваться слабое место и рецидив этого заболевания, каково здоровье исходное у пациентки, сколько по времени она может перенести наркоза и какого наркоза, каковы желания пациентки, выполнила нет репродуктивную функцию и что может доктор в конечном итоге ей предложить. И поэтому, обращаясь к разным докторам на специализированные приемы, подчастую пациентки не понимают, почему в одной клинике ей предложили вот такую модификацию операции, в другой другую, и это остается для них вопросом. В нашей клинике мы стараемся на приеме с пациентками рассмотреть все возможные варианты, которые могут быть выполнены в данном конкретном случае. Безусловно, акцент делается на влагалищную хирургию, и наши пациентки очень любят и предпочитают коррекцию именно со стороны влагалища, в первую очередь, потому что это делает оперативное вмешательство невидной непосвященному глазу, оно очень мало травматично и позволяет очень быстро вернуться пациентке в строй. И, безусловно, оно нацелено на сохранение репродуктивной функции и восстановление анатомии мышц тазового дна. Конечно, мы выполняем и удаление матки со стороны влагалища, бывают случаи, когда это необходимо, но, как правило, и все большее количество пациенток нацелено на органосохраняющие операции. Они, даже если не планируют в будущем беременность, желают сохранить матку как репродуктивный, важный для них и не только в физиологическом смысле, но и в плане эмоциональной составляющей орган. И, безусловно, они обсуждают с доктором возможность сохранения этого органа и возможность выполнения операции с максимально щадящими методиками. И вот здесь как раз, в отличие от многих, мы можем предложить методики, которые позволяют при выпадении тазовых органов, при сильном опущении шейки матки за уровень половой щели, когда в другом месте будет предложено влагалищное удаление матки, органосохраняющую операцию, которая называется таким словом вентрофиксация. Вентрофиксация – это операция, которая направлена на удержание органа в физиологическом положении с помощью различных методик. Это могут быть сетчатые материалы, которые заводятся как со стороны влагалища, так и с помощью ляпароскопии со стороны брюшной полости. Это могут быть фиксирующие ленты, фиксирующие нити нерассасывающего характера. Это могут быть операции, которые фиксируют орган в правильном положении с помощью перемещающихся лоскутов своих собственных тканей. Безусловно,
Каждая пациентка индивидуальна, каждая проблема, несмотря вот на общее такое направление опущения, выпадения мышц тазового дна, индивидуально. Но обращаясь именно в специализированное место, которое направлено на большое количество операций с подобной проблемой, мы выработали определенную методику, именно положительный опыт выработали в хорошем результате, но одновременно в сохранении репродуктивных органов и конкретно матки в данной ситуации. То есть женщины довольны, несмотря на то, что оперативное вмешательство технически непростое, но по времени достаточно компактное, и по реабилитации тоже достаточно компактное. Пациентка покидает стационар на следующий день после операции, реабилитируется в течение 2-3 недель и может полноценно заниматься своими обычными привычными обязанностями через 3 недели и далее, и даже физической нагрузкой через 3 недели и далее. И наш положительный опыт мы хотели бы растиражировать среди пациентов, я бы так сказала, для того, чтобы они знали, что удаление органа не всегда правильное и не всегда единственно возможное решение для коррекции именно опущения и выпадения тазового дна. Безусловно, органы, которые сохраняются, они должны быть здоровы, это отдельное условие. То есть, если у пациентки есть какие-то проблемы с маткой в виде больших фибромиом, полипов, каких-то там кист и так далее, то, безусловно, такие методы обсуждаться не будут. Но, тем не менее, существует большое количество пациенток и пациенток возрастных в том числе, которые тоже нацелены на сохранение репродуктивных органов, несмотря на возраст, для них это ценно и важно, и мы готовы им в этом помочь.